Генштаб оголошує про нові нові напрямки боїв, про які буде звітувати у е, своїх щоденних зведеннях. Між тим, Росія оголошує нові старі вимоги, але у них все далі палає. Ну вони ж цього не розуміють. Але ми їм нагадаємо і прояснимо і пояснимо. Про все це говоримо просто зараз. Я теж будемо намагатися пояснювати всі окреслені мної теми. Я Ірина Узлова, зі мною Роман Світен, військовий експерт, лючі інструктор і полковник запасу збройних сил України. Пане Романе, вітаю вас! Рада бачити! Слава Україні! Героям слава бажаючих здоров'я! З однієї сторони Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, каже про те, що інтенсивність штурмів росіян на сумському на нас прикордоні зменшилася. Позаяк кількість їхніх втрат величезна і вони не стягують. Хоча далі малими штурмовими групами продовжують ходити. З іншої сторони, генеральний штаб збройних сил України попередив 16 червня, що у своїх щоденних зведеннях тепер буде повідомляти про перебіг бойових дій ще на одному напрямку північно-слобожанському. Окрім того, харківський напрямок перейнували на південно-слобожанський і От чому буде ще один напрямок північно стобожанський Тому що в генштабі кажуть, що росіяни активізувалися, і це якраз і пов'язано з тим, з інтенсифікацією бойових дій в прикордонній зоні Сумської області. Так зменшується інтенсивність, збільшується відкриття нового напрямку. Наскільки тривожне і те, що тепер про це звітуватимуть, чи це просто вкладається в рамки таких тактичних оперативних зведень? Ми з вами о говоримо, що Сіверний фронт должен был бути уже років назад розвьор. от Белоруссии до Донбасса, по большому счету, потому что не могло быть линии границы между двумя государствами, которые воюют. Ну, не может такого быть. Это нелогично абсолютно. Вот тут воюем, а тут грибочки собираем. Да, вот тут читаем, а тут рыбу заворачивали. Ну, такого не бывает. А у нас самое интересное это было. И было это лет 10, 14 года. Вот в последнее время начал формироваться, не Слобожанский, это а Северный фронт. Это Северный фронт, потому что практически развернут э, с юга на север, если с нашей стороны смотреть в сторону Москвы. А сейчас формируется этот фронт, он будет формироваться еще, ну, с год, так, если, если не больше, все же будет зависеть от интенсивности боевых действий, наличия сил средств у каждой из сторон и от определенных стратегических задач. Самое интересное, у одной и другой стороны стратегическая задача на данный момент может быть только одна. Создание Северного фронта. Он будет идти где-то вдоль границы. Где-то. Почему говорю? Потому что э, никогда линия фронта по линии границы не идет. Линия фронта идет, по, э, в, исходя из э, местности, исходя из э, сил средств у каждой стороны. Возможностей наступательных оборонителей, а, от подготовки и так далее. И этого подобного. То есть она где-то трансграничная, я бы так сказал, территория, трансграничная э, территория вдоль э, линии фронта. Пане Романо, ну так да, грибочки збирати, це якось з шашличками теж попахує, ну воно вже давно не треба uh -huh. було. Uh -huh, да. Ми маємо. Ви, маємо надію, що висновки будуть зроблені, але я вже теж часом ставлю це під сумнів. Втім, тактика росіян там, яка вона, це малі штурмі групи, мототехніка, що задіюється стане на зараз. Що відомо вам? Все залежить від кількості. От на даний момент у росіян там десь полсотні ну, тисяч, розвернутих там на 100 кілометрів по фронту. А если смотреть вообще-то по всему Северному фронту, у них 1150, но ну, это на трех участках, вот, да, там, на Брянском, на Курском, на Белгородском. А вот именно на Сумском направлении, если мы говорим о Сумском, допустим, на данный момент, там 1050 у них развернуто по линии фронта километров где-то до сотни, может быть, меньше по ширине, а в глубину километров 50-70. Ну, это армейская глубина, в принципе, все правильно. По, по учебникам, которые в свое время еще в Советском Союзе учились. То есть, ну, это, это толковый подход с, с этой точки зрения. Задачи стратегической у них там нет. Еще раз повторюсь, если она есть, она только создание фронта. Но ну, опять, это такая стратегия себе. Больше оперативно-тактического уровня, не более того. Наступать на суммы, имеется в виду, там, с целью захватить суммы, на данный момент они не могут. Они, может, и хотели бы, но просто не могут. Для того, чтобы им контролировать сумму, надо как, как, как минимум 150-200 тысячной армии на одном только сумском направлении. Это не говоря уже о направлении стратегическом, то в сторону Прилуб, допустим, или туда дальше, в районе Недригайлова или на ту же Ахтырку, допустим. То есть на данный момент оперативно-тактического рода группы пытаются создать новую линию Сумы. Пытаясь, как, как пытаются щупая нас по разным направлениям, пытаясь нащупать реальную кондовую линию обороны. Вот, эти, вот эти сейчас действия так они и смотрятся. Ну, то есть они малыми тактическими группами, в основном там без техники, ну, на, по, на подножном, так сказать, на подножном транспорте, который попадется, начиная от велосипедов, заканчивая мотоциклами. Кое-кто на драндулетах, кое-кто на самокатах, как угодно, пытаются где-то добежать, у них основная задача просочиться, то есть найти где-то места, где можно просочиться, а потом, это называется тактическое просачивание, а потом в этих местах накапливаться до уровня, допустим, взвода, там человек, не, россиян 30, где-то так, если накапливаются, то тогда им ставится какая-то задача, которую можно ставить взводу, в зависимости от возможности, где-то рота накопится, значит, роти будут ставить, задачу чуть, чуть глубже, больше, а не более того. Только вот, такие, вот такие методы по этому направлению. Единственное, что плохо для нас, много. То есть большое количество россиян на, на там, квадратном километре на данный момент. Не хватает немного сейчас нам там, техники именно средств поражения то есть на артиллерии, и мин, не хватает. Ну, как всегда, всего того, что не хватает против, для работы против россиян. Пока россияне болтаются в поле. То есть мы их удержали в поле, не дали им зайти до, до лесов, дойти до перелесков. То есть их в поле отминусуют. Пачками минусуют. Вот даже если вот кто-то где-то и просачивается, а бывает лежат просто горы там российских трупов десятками, лежат в, в каких-то перелесках или в каком-то селе, в которое они пытались там, за -за захватить. Но задача стоит, они ее выполнять. То есть и так примерно в таком же режиме они будут ее выполнять, пока у них не появится достаточное подкрепление. То есть туда еще должно ну, 1100 подойти где-то для того, чтобы усилить это направление. Сотка на данный момент неоткуда взять. Единственное время, когда россияне могут, в принципе, подтянуть на это направление резервы, это где-то конец августа, начало сентября. Очевидно, що якраз таки вони не можуть туди раніше в кінця серпня, вересня, підтягнути ще резерви, аби до 100 тисяч, наприклад, збільшити, як ми рахуємо угруповання на прикордоні Сумщини. Бо зараз росіяни кидають більшість своїх резервів і зусиль на Покровський, Новопавлівський, Лиманський, Куп'янський, Турецький, Краматорський, Харківський напрямки. Про це говорить речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Тригубов, зауважуючи при цьому, що питання щодо спроб просунутися до адміністративного кордону Дніпропетровської. Області наразі йдеться тільки про е, два напрямки: Покровський і Новопавлівський. росіяни не просунулись, як вони неодноразово декларують про це, так би якби вже хотіли. І Покровським захопити теж не вдається. А тут що маємо розуміти про їхню кампанію і щодо Покровська і щодо виходу на, на кордони Дніпропетровської області О, так і є росіянам. Ні взяти зараз резіру. Просто ніт. Хочому основна задача все таки стоїть розширення сухопутного коридора. это захват Запорожской и Донецкой областей. Ну, хотя бы по линии, допустим, там Запорожье, Запорожье Константиновка через Покровск, где-то так. Потому они сейчас будут основные силы средства бросать на Константиновку и на Покровск. То есть вот эти два направления. Там плюс-минус будет 50-70 километров, но где-то где, -то, где -то так. Будут пытаться зайти на Константиновку с востока, с Часовьяра, с юга, с Торецка ни со стороны Покровска вдоль шоссейки. Они это пытаются сделать, особенно вот последнее давление, такие серьезные идут того же Торецка, и будут давить наши войска на по этому направлению. Ну и Покровск само собой, сам Покровск. Россияне пытаются как-то его полукружить там со стороны Мирнограда. Но по югу пытаются выдавить наши войска с оси Богатырь-Константинополь. Именно это направление удерживает российский левый фланг от разворота на уровень, допустим, Покровск-Великая Новоселка, Покровск-Новоселка. Это практически уже рядом с границей Донецкой области. Потому что для нас очень важно 2-3 направления удерживать, но для этого надо поставить в строй достаточное количество личного состава. Оптимальный вариант, конечно, это наших силовиков. Вариантов практически других нет. Пане Романе, добре рухаємося тоді до того, що може ще нам посилити наші оборонні і наступальні можливості. Президент України Володимир Зеленський планує зустрічатися з чільником Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом в рамках саміту Групи СЕМИ. я так розумію, що це зустріч буде вже завтра, бо саміт цей вже триває в Канаді. Та Трамп уже там Зеленський ще дорогою вперше за час повномасштабної війни відвідав він зробив низку цих заяв. А планує зокрема Зеленський з Трампом обговорити по постачання зброї в Канаді про це Зеленський повідомив під час конференції з президентом Австрії Олександром Вандербеленом. Бо не знає Зеленський, ніхто в світі не уявляє за його словами, як жити та вести боротьбу без допомоги Сполучених Штатів Америки. Наразі йдеться про підтримку, США, яка виділена за Байдена. Але на сьогодні нічого ж нової допомоги нам штати навіть не говорять про це. Так і будемо ми пропонувати купити Купити гроші, угоди ці слова, які любить Дональд Трамп. Купити будемо проговорювати. Європа може ж гроші дасть. Ото. Чи погодиться Трамп накупити, як ви думаєте, він ж так любить гроші? І е, чи може хтось може ви, уявити, що можна і без Сполучених Штатів Америки обходитися? Чи є такі саме е, зразки озброєння, техніки, всього іншого, без яких реально, де б не купити, не обійтися? Ну, діло в тому, що бісиним ми можемо только оборонятися. Ну, як мінімум, там, ні определенне рік. имеется в виду без помощи американской. Только оборона, глухая оборона, без никаких наступательных операций. Потому что любые наступательные операции, для них э, надо как минимум э, разведданные, довольно-таки онлайновские практически. Это пока, пока это пока только Соединенные Штаты. Потому что сложно будет без них наступательные операции проводить, но тяжело, но возможно оборонительные. Потому ну, здесь у нас вот такое окно возможностей есть между плохо и очень плохо, вот так надо будет, конечно, выбирать. На данном этапе, пока не разовьется своя промышленность и пока Европа не запустит полностью свою и, естественно, финансирует, нельзя ни в коем случае отказываться от закупки американского вооружения. То есть нельзя бить горшки с американцами, нельзя там троллить Трампа по каким-то направлениям, ну это политика имеется, нам можно, нам, нам с нас как измуси вода. А вот э, политикам нельзя, то есть э, Трамп в этом смысле пусть лучше остается нейтральным каким-то э, к нам по крайней мере. И дальше попытаться закупать э, за чьи уже деньги тут надо решать. Вот может быть как раз в Вене эти вопросы можно решать. Вена довольно таки э, денежная столица, мягко так скажем. То есть э, вопросы финансирования их надо решать уже чуть в другом, в другом контексте, а, естественно без закупок американского оружия. На даний момент буде тяжело. возможно, але тяжело. А тому, якщо є така можливість, звісно, її його десь пане Романе. Але ще є щось таке, що Європа вже зараз починає більше виробляти, ну і про ті ж боєприпаси, деться прохові заводи, запускаються. Рен працює в нас, потужності буде відкривати. Чи просто питання в часі, я так розумію? Так на все це треба mm -hmm. час. Дело времени, вы правильно говорите. Где-то к концу года ну, будет однозначно попроще, нам мы уже можем планировать наступательные операции. А сейчас пока такая глухая оборона. А пока, не, пока не раскрутится э, европейское производство, пока мы не запустимся хотя бы в половину на, э, тех потребностей, которые нам нужны на линии боевого прикосновения, Пока, э, естественно, вот это полугодие до конца года будет такое тяжелое. Это если без Соединенных Штатов. Вот, вот, завтра пропали Соединенные Штаты, забыли за Трампа, что его вообще не было. Ну, в таком режиме, конечно, очень тяжело, но мы выдержим. То есть, выдержим эти полгода. Ну, а реально, конечно, зачем такие э, э, сценарии негативные? К ним надо быть готовым однозначно. Военные всегда к ним готовы. Но на данный момент рабочие сценарии, вы правильно говорите, но деньги же не в Африке деньги, в Америке они деньги. То есть даже если они сами их печатают, в обратный ход, так это тоже им тоже нужен. Потому работать надо с нашими европейскими партнерами для того, чтобы они для нас закупали американское в вообще. То есть это работает, мы же помним, как даже Марокко нам закупало в свое время, кое-что нам поставляло американское без, прямую, без прямых поставок. Ну, ми от купимо, Європа допоможе. Будемо сподіватися, що цей сценарій все таки працює, і слова гроші купити угода спрацюють для Дональда Трампа. А потім виявляється, що нам це все треба утилізувати, знищити і ще й з гарантіями. Ну принаймні, такі вологі мрії озвучує своїм кривавим ротом. Ніхто заступник очільника Мід РФ Олександр Грушко. Грушко каже, що їхня тепер нова умова в рамках маразматичних вимог від країни агресорки, це щоб Україна знищила, ліквідувала нейтралізувала Вала, порвала, спалила все, все західне озброєння, все західне озброєння, того що їм тут не місце. І це взагалі і для штатів тих самих небезпека. Тут Грушко, вони ж всі великі історики, люблять паралелі проводити, придумувати при цьому. Правда, все згадав, наприклад, передачу штатами ракет Стінгер, можахедам в Афганістані, а потім каже: Грушко, ли штати могли ці комплекси повернути під втрачений контроль. Ну, от завтра все зберемо. Де на Хрещатик, може, давайте все зженемо і будемо там утилізовувати, знімати, так що пан Грушко бачив, не шановний, тому що ж ну, комусь як не йому це все ще продемонструвати. Ой, пане Романе, а це вже що така захотелка? Ну, скоріше, всього, з Колумбії самоліт прилітав, що то заборі стоїть, привезли накурились і от це зараз несуть, що попало. Реальные, ну, є речі реальні, ну, реальні, то які можна там як то делати или проговорити, а речі нереальні. Ну, заберите вы сейчас американское вооружение у вооруженных сил Украины. Да никак в жизни. Не что То есть это так, из области фантастики либо поговорить, либо из области хорошего забористого колумбийского. Пані ну, да, очевидно, що ніхто б не піде, звісно, на цю на цю вимогу і умову. Але тим не менше, знаєте, що це показує? Що в третьому раунді переговорів, які нібито обговорюються, бо саме там Грушко ще й каже, що російська делегація це буде озвучувати. Так разагрілі значить, а там ще озвучить Зеленський. Казав, може після завершення процесу обміну полоненими і репатріацією. А це відбудеться цей третій раунд буде відбуватися після 21-22 червня, дваджу конкретики Зараз ніякої немає. А так мені здається, що на фоні оцих вимог від країн. не агрессорки, то просто и не треба его и проводить. Ну, я не вижу сенсу в этих переговорах зараз действовать. Ну, их не было смысла абсолютно никакого вообще их начать. Любой контакт. Мы сколько сами Три года говорим? Любой контакт с противником пока он на вашей территории должен быть только огневым. Если он не огневой, это значит вы сдаетесь. То есть это капитуляция в чистом мире. А это у нас 111 статья Уголовного кодекса госизмена. Потому всех участников любых контактов с противником, кроме огневого, должны уже спецслужбы разбирать на молекулы, как минимум. Что это было, зачем и так далее и тому подобное. Ну, не должно быть никаких контактов с россиянами, пока не нашей территории. А после того, как мы их выдавим с нашей территории, контакт единственный, как, с какой скоростью, как быстро, за какое время они нам вернут 40 триллионов долларов за э, моральный ущерб 40 миллионам наших граждан. По миллиону каждому. Это вот этот единственный механизм, с которым, который запустит какой-то контакт с россиянами, либо построссийскими республиками. Все участники процесса, включая Китай, будут эту сумму о, возвращать, восстанавливать и оплачивать наш, это минимум моральный ущерб. Я уже не говорю о физическом или там техническом. И гроши их на відбудову Украины треба. Вже нам персонально хай, но але... заплатят за все, за все. Ще, але не каже Зеленський, уявіть, що пропонували нашим глядачам, пан, пан Роман Бачив, обмін полоненими на українських дітей. Вони, в них нема нічого. Ні Женевських конвенцій, ні стада, ні совісті, ні здорового глузду. Це те взагалі таке може бути написано. Ну, о, совість це реакція мирної системи на розличия між поступками і убежденням. Тогда то включається реакція, якщо у вас є це розличці. А якщо у них. а поступки идентичны их убеждениям, то какая совесть? Там ничего не включается, никак не реагирует нервная система. У них убеждения такие, то есть это российская орда, российские федерасты, это российские террористы, у них такие убеждения, им это мама с папой, каждому этому российскому мама с папой до пяти лет, это же психоматрица, она же пишется. Это вложило в голову, что это, это приемлемо, вот такие предложения как таковые. Потому ну, ждет гаага всех этих предлагателей, как, как минимум. А вот то, что у нас мировое сообщество на это как-то вяло так реагирует, мягко я бы так сказал, вяло, вообще как-то не замечает этих вопросов, это большой вопрос к мировому сообществу. Значит, на него тоже надо так же вяло посматривать и решать свои вопросы. То есть те, которые нам на данный момент надо. Уничтожать российскую армию, уничтожать российскую углеводородку, российскую экономику, независимо от того, чьи там морды торчат за углеводородкой и дальше развивать основную тему нашу – восстановление нашей суверенитета, нашей территориальной целостности. Все, вариантов других просто нет. А после того, как видна так как называемая стратегическая задача, именно вот эта первая, прописанная в Конституции, прописанная в каждой присяге, которую каждый военнослужащий давал народу Украины, восстановление территориальной целостности и, наша, и суверенитета нашего государства. После этого надо искать силы, средства, механизмы выполнения этой задачи. Ну естественно, всем миром на, на нее на, к ней идти, то есть выполнять, выполнять эту основную задачу. Ми ну, бачимо це, дещо це розуміння приходить і до штатів. Маша Алкаша з обличчям, яке а, взагалі не мотивує ні до яких дій людей, речниця російського МЗС повідомила про те, що черговий раунд переговорів країни-агресорки Росії та штатів скасовано з ініціативи Вашингтона. А щодо усунення подразників тепер будуть працювати. Ну це вони так думають. А російські посадовці при цьому висловили надію, що взята американською стороною пауза не стане надто тривалою. А може це все таки сигнал, що Путін своєю недоговороздатністю і нулячістю, і в плані вирішення угоди з Іраном може вже довів таки Трампа. Ну, вы правы, с, такие, с такой контрацептивной мордой лица, конечно, такие вещи выдавать в эфир, ну, как, как минимум, глупо. Ну и глупо это, естественно, смотрится. До какой степени Путин Трампа довел, это будет понятно в ближайшее время под действием Трампа. Пока, кроме заявлений, мы ничего не видим. Где-то пробалаболил, где-то поподпрыгивал, -по где-то пофотографировался, где-то что-то написал любит в своих э, этих э, аккаунтах там что-то писать. Ну и все, а действий-то никаких нет. Потому контрацептивное, не контрацептивное, но действий, пока мы не увидим этих действий, нет смысла их и проговаривать. Я все-таки не надеюсь на какое-то участие Трампа в нашей судьбе в положительном ключе. У него сейчас проблема Ближнего Востока. Он ее не решил. Наоборот, отпекся его Израиль, затянув проблемы Ближневосточные. Он, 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 он от них не открутится. Причем самое интересное, решить эти вопросы для него может тот же Путин. Потому какие там предложения будут от Трампа, ну посмотрим. Это только если единственный механизм это европейский или g какие-то реальные, допустим, давления на россиян. А самое реальное это санкции украинской армии на российскую углеводорогу. сжечь российскую нефтяную отрасль, просто ее сжечь, она давно просит сгореть. Если ее сжечь, не будут, не надо будет никакие санкции, не надо будет Трамп, не надо будет G7 и европейские какие-то санкции в том числе. И просто не на что будет накладывать. А российская экономика потеряет 3 триллиона долларов по году от продажи нефти. Вот это будет самое самое основное. Только единственное надо украинской армии найти тех, которые вмешиваются в действия и принятие решений по уничтожению российских нефтеперерабатывающих заводов. Арестовать и расстреливать, может быть, пока не надо, пока. Пока не введут в 111 статью часть какую-то под расстрел в военное время. Вот тогда можно будет расстрелять. Я оце сьогодні зранку зраділа, що в Орлі була була просто проявлена голубіна немощ, а не явно ніяка не так, як як Орлу вона би пасувала. Була атака десятки вибухів. Чули місцеві мешканці, і казали, що біля якраз такі нафтобази ці всі вибухи і лунали, і бачили там спалахи, спалахи. Але я так слухала вас з моїм колегою ігорем. говорить, що ком розумів, що цього недостатньо. Так, ну і дійсно, нафтобаза це не НПЗ. Так и есть. Тут еще большой вопрос, была ли там нефтебаза под ударом. Ну, реально, конечно, ну сколько у них? У них тысячи нефтебаз. Что толку их? Это вот склад горюче-смазочных материалов при Энгельсе. Вот это надо жить, потому что это классно, склад ГСМ. А нефтебаз у россиян тысячи. Что толку их жить? Просто наши беспилотники тратят. Лучше уничтожать нефтеперерабатывающие заводы. Пока мы их не будем уничтожать, Пока у нас будут проблемы, почему? Потому что у россиян будет достаточное количество дизеля, авиационного керосина, бензина для того, чтобы двигаться российская армия. Топливо – это круг армии. Вы уничтожите топливо, армия засухнет просто. Но на ослах, на этих козлах, друг на друге они же сильно не перетоптятся. Пане Романе, ще дві хвилинки буквально. А тут зрозуміло, ми будемо сподіватися, що ці руки, розв'язують дійсно, бо я теж не розумію цієї причини. Росія розвиває модернізує ядерну базу неподалік кордону з НАТО. Ось так повідомляє шведський мовник Сі -E з посилання на свіжі супутникові знімки. І супутникові знімки Planet Labs, зроблені у травні, демонструють, що за останні роки було створено і модернізовано щонайменше п'ять російських баз ядерної зброї поблизу Швеції. Міністр оборони Швеції, яка нагадаючи стала країною членою з членкими Північно-Атлантичного Альянсу Пол Юнсон зауважив. Ми це знаємо. Давно за цим стежимо. Це стосується як російських інвестицій у ядерний збройний потенціал, так і розроблення нової доктрини. Це шантаж маніпуляції чи дійсно така підготовка? Ну, немножко непонятно, як Шведи соотносяться з Росією. в того, що у них немає границі. Через Балтику, ну, имеется в виду через uh -huh. Балтійське море. Ну там же не границя. Море само по собі. Они же не контактируют с Россией через Финляндию. У, Фина, у Финляндии есть общая граница с Россией и в Норвегии. Ну, по крайней мере, там по Кольскому направлению, по Кольскому полу. Потому шведы, скорее всего, имеют в виду базы российские, которые вдоль всей натовской структуры. Вот это тогда я пойму. Да, там есть несколько ядерных полигонов, ядерных баз, по крайней мере, которые не пытаются там в районе Кольского полуострова, в той же олени да -да -да. то есть от Мурманска, от да. Питера примерно до Мурманска, да. Там. От Питера до Кольский. Мурманска, там, да-да-да, там где-то расположить. Но это, там они и были расположены, только оно было одно такое большое, по крайней мере, хранилище ядерное. А сейчас они пытаются их рассредоточить, может быть, со, со своей начинкой, потому что практически большая часть ядерных хранилищ российских в свое время, еще в прошлом тысячелетии, оснащалась американцы, Поэтому россияне, ну, мягко скажем, там, побаиваются на данный момент этого контроля и могут просто рассредотачивать эти базы. Это не новое вооружение. Я об этом. То есть, скорее всего, попытка рассредоточить, разнести по нескольким базам основную большую базу. Пане Романе, дякую вам дуже. Та-та там про Калініград, ну вони каже за 270 кілометрів від кордону Швеції. Ну якось так оцінюють, що на загал по цій всій лінії, де Росія з, е, з НАТО дійсно пересікається, Кольський півострів, Калінінград, росіяни гроші вбухують. Ну ми бачимо, що вони все роблять для того, щоб тільки свою агресію масштабувати і поширювати. А якщо не безпосередньо, то в рамках гібридної війни і провокації. Ну так, всі ми давно спостерігаємо. Це їхні завжди ключове. Ми спостерігаємо і стурбовані бити треба і винищувати їх. І на наші землі з Балтійського моря від кордонів відганяти і наших, і натівських. Дякую вам, пане Романе, за сьогоднішню нашу розмову до зустрічі в середу. Бережіться, будь ласка, на все добре. Дякую. Роман Світин, військовий експерт, лоч інструктор полковник запасу збройних сил України. Ірина, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на youtube західнею. Тут 24 Там ви можете дивитися нас із паном Романом. Дякую вам, що ми вам так подобаємося, пана Романа з Ігорем Хаврищаком та з іншими моїми колегами. Бережіть себе, побачимося. Переможемо.